net ni imenet na shini gatovi sa na shini ushisa na manager business no gostini sa na shini zanimasa shtoni but na shini na no shtoni but delat ele bok te bes casal te budes presidentum ele politicum at is nice to know ya tas na yo kaku biva drug it politique abog wari ya te be profitu ludi katore bullshit be Ludi katore sine te bea bogs nal prejeche monte bea beshau. Bog u każda na jest земля обетованная. И если твоя земля обетованная, если она не сложная, если она не кажется тебе слишком сильной для тебя, то это не от Бога. Это все видение, что Бог призывает нас делать, всегда кажется нам больше головы, слишком много. Именно поэтому нам и нужно было укрепиться. Бог всегда дает нам больше, чем мы можем делать, чтобы мы не надеялись, что мы можем сами делать. Чтобы мы могли полагаться на него и только на него. И чтобы все это время мы могли тратить время с ним, проводить время с ним, укрепляясь. Чтобы мы могли возлюбить его заповеди, исполняя их. Чтобы мы могли проводить время с ним, возрастая в нем. Чтобы мы могли полагаться верой только на него. И чтобы все наши упования могли быть, чтобы мы могли строить с ним прочное основание. Вы понимаете меня или нет? Потому что тем больше ты станешь сильнее, тем сильнее ты будешь, тем легче и возможно ты станешь то задача, которую он тебе поручает. А если ты не станешь сильнее духовно с Богом, если в познании Бога, в личном отношении с Богом, ты не станешь мощным и крепким, ты не сможешь побить этих людей, которые без того уже больше тебя, без того уже сильнее тебя, без того уже окружили себя такие крепостями. О чем речь идет? Что они сильнее, больше, это значит, они богаче, у них есть связи, у них есть места, у них есть деньги, и написано, они еще укрепили себя крепостями до небес. То есть, допустим, если Бог вас призвал в шоу-бизнес, они шоу-бизнес сейчас, или любой бизнес, нефтяной бизнес, или стал бизнес, или металл бизнес. Любой бизнес всегда, есть определенная группа людей, которые схватили территорию определенную, и держат эту территорию, и защищают себя заборами большими до крепости, до небес, чтобы никто не ворвался туда. И как только что они начинают видеть конкуренты, они готовы и убивать, и что хочешь делать. А Бог говорит, именно туда иди, я тебе обещаю, и я тебе даю. Иногда хочется сказать Богу, Господи, ты что, с ума зайти? А Богу не с ума сошел. Он Бог, и Он хочет, чтобы мир это понял. И Он говорит, потому что я тебя вывел из Египта, ты у меня. Мне нужно вернуть мое присутствие туда. Мне нужно вернуть мое царство во все сферы жизни. И поверьте мне, друзья, все сферы жизни, которые сейчас находятся в руке дьявола и людей мира сего, все Бог хочет дать в руки своих детей. Все! Может быть, это не будет абсолютный переворот, но Бог хочет посеять и посадить там одного своего человека. А тебе один Божий народ будет во всех. И этот человек не будет последним, не уборщиком будет. А он будет человек, который будет завоевать эту землю так, что с ним ничего не могут поделать. Вы понимаете меня или нет? Потому что должен быть во все сферы, все кусочки земли должны быть возвращены Богу. Каждая кусочка земли должны быть принесено слава и присутствие царства и воля Его, которая на небе, на эту землю. И для этого Бог и дает видение, и дает призвание, и дает таланты, и дает землю каждому из нас. Чтобы мы поверили, что если Бог это мне показал, Он хочет через меня. Не я такой большой, не я такой святой, не я такой праведный, а Он хочет именно принцип Его, за который я стою, который Он по своей благодати открыл мне,
что-то видишь не доделать мой микрофон, ребята. Я не совсем доволен, я напрягаюсь. То есть, молодец, ну, умница. Тут там толковый появился. Но ничего, бывает. Да. Короче, что я сказал до того? Уже собрали мысль. А? Как? Да, не вы такие большие и праведные. Не я такой большой и праведный. Но потому что я имею его присутствие. Я имею его царство. Я имею его волю моей жизни. Как на небе, уже своей жизни сейчас. И эта воля, которая у меня уже есть, это присутствие, которое у меня уже есть, он уже принести во все сферах жизни. Поэтому он меня призвал и доверяет мне, чтобы я был похож на него. Но, послушайте меня, народ Божий. Если я попаду туда, и моя жизнь не отличится ничем от жизни того народа, который там нас занимал это место раньше. Если они делали дела злые, дела другого царства, а я прихожу и начинаю делать те же самые дела царства тьмы, тогда я не исполняю ту силу, ради которой Господь меня туда привел. Бог хочет, чтобы я там был светом среди тьмы. А если я сам стану тьмою, он меня уберет рано или поздно. То есть, он хочет принести туда праведность. А если я пришел с праведностью, а потом стал несчастным, или несчастным, как они, то тогда нет разницы, Бог поднимет другого и поведет туда человека, который может его воля, его идеи, его принципы, его заповеди, его законы, его стандарты утверждать там. Поэтому Бог с нами не пойдет на компромисс. Поэтому пока мы еще не дошли до той земли, куда Бог нас ведет, Бог требует от нас, чтобы мы были серьезными уже сейчас, и чтобы мы впитывали в себя силу Бога через личное общение, через любовь к Богу, через заповеди и Слово Божие, чтобы когда мы дойдем до той земли, куда Он нас ведет, мы не свалимся оттуда, мы не сможем падать, и та тьма не сможет объять наш свет. Это понятно нам или нет? Сила, которая написана, вы помните, в воскресенье мы сказали, он говорит, что слушайте Слово Божие, исполняйте заповеди мои, чтобы укрепились вам. Заповеди и любовь к Богу, любите Господа Бога вашего, исполняйте его заповеди, чтобы вы укрепились, а потом завладели вашу землю. Не просто, чтобы общение с Богом, личное общение с Богом укрепляет нас. Но не только для того, чтобы завоевать землю, но оно еще нужно, сила это, чтобы удержать землю. То же самое пастыря, то же самое проповедники, представители разных стран, которые здесь. Подойдите ко мне сюда, один человек. Голландия, один человек. Канада, один человек. Америка, один человек. Есть такие люди. Швеция, один человек. Подойдите быстренько сюда. Какие бы страны вы не представляли? Вы какая страна? Америка. Давайте, Америка уже есть. Голландия, Швеция. Если Бог, допустим, призывает вас какой-то город, Америки, Швеции, Финляндия, или какой бы страны это ни было, посмотрите, Бог не призывает вас в землю какую-то, Бог вас не призывает в какую-то страну, только чтобы что-нибудь там делать. Только чтобы построить какую-то церковь маленькую. Или просто чтобы представлять, какой-то значок сделать, то есть отметку сделать, или галочку поставить. Там сзади чуть-чуть стоит, да. Переводите для того, что я сказал. Когда Бог говорит, что я призываю вас в землю, допустим, если Он говорит, я призываю вас, я призываю тебя в какой-то город Голландии. Когда Он говорит, я тебя призываю
Допустим, над в Швеции, как страну. Есть некоторые которые люди, которые имеют разные призвания. Кто-то имеет локальное призвание, поместное. Кто-то имеет городское призвание. Кто-то имеет национальное призвание. Кто-то имеет региональное призвание. Кто-то имеет континентальное призвание. И каждый должен знать свое призвание. И то, что Бог говорит вам, и говорит, если Бог говорит, я призываю вас овладеть народами, которые больше вас, сильнее вас, Он вас не призывал начинать церковь. Церковь – это всего лишь платформу, которую мы строим, откуда мы можем влиять на страну, который потом станет средством нашего обладания всем этим народом. Поэтому, если вы будете смотреть только на церковь, вы уже отошли полностью от воли Божьей, от плана Бога. Поэтому тот, который призван на город, или на какой-то поместный, это самое, как пример, я просто, значит, он должен видеть весь эту местность, всю эту локальную местность. Он должен все это видеть, как мое владение уже. То же самое тот, который на город, на страну. Вся страна должна быть твоим фокусом. Это значит, каждый человек в этой стране должен быть твоим целом, пристрелем. Это должно быть пристрелом, что каждый человек, если это 50 миллионов человек и 20 тысяч городов в этом городе, ты должен видеть себя над этим городом, над этой страной, потому что написано, что Ефесянам 2:6, что Он посадил нас с собой на одесную Бога Отца, на небесных местах. Ты Божье посаженное место на небеса должен себя видеть. Пока ты не увидишь себя над этим городом. Потому что написано в Евангелии от Иоанна 3:31, что только тот, который идет свыше больше всего, если ты видишь себя просто как снизу, локальный, местный, просто один человек, ты ничего не сделаешь. Ты должен видеть, провидеть всю страну или весь город, каждого человека, каждый область, каждый город, как бы они под тобой. А потом подоверить Богу, что Он тебе даст стратегию и пониманию, как каждый город, каждого человека прикоснуться, влиять на каждого тем словом, которое ты имеешь. И Бог говорит, это сильнее тебе. Ты сказал, да, Господь. Он говорит, я это знаю. Они больше тебя, богаче тебя, задавят тебя. Я это знаю. Вот почему мне нужно, чтобы ты меня искал. В моей руке весь мир. Вот почему я нуждаюсь, чтобы ты полюбил меня. Чтобы ты соблюдал мои законы, мои заповеди. Мои заповеди, они будут возвещать тебе. Они будут хранить тебя, чтобы они не смогли тебя давить или уничтожить. Моя заповедь – это пути жизни, который защитит тебя от всяких атак и сделает тебя сильным и крепким. Что ты начинаешь объять все эти люди, которые выше тебя. Так что важно, чтобы мы видели себя точно, как Бог нас видит. Народом многочисленным и великорослым, сынам Янаковым, о которых ты знаешь и слышал, что кто устоит против них. Это то, что люди говорят в миру, что стоит перед ними. Арабские страны люди говорят, кто стоит перед ними. О, бизнес нефти. Ты не войдешь туда, тебя убьют. Ты знаешь, сколько убили в этом году только? 600 человек с этого бизнеса. Тебя уберут. О, депутат, ты знаешь, сколько платят? $1 миллион или $5 миллионов, чтобы стать депутатом. Ты не пройдешь, ты у тебя же нет миллиона. Это ерунда все. Ты укрепляйся Богом. Ты укрепляйся Богом. Он говорит, я знаю, что они многочисленные тебе. Я знаю, что они сильнее тебе. Я знаю, что они построили крепость себе. Я знаю, что люди говорят, что никто не устоит против них.
No jesteście w stanie Bogam aderżimym, Bogam lubimym. Jesteście w stanie wlublonym mnie. Jesteście w stanie aderżimym mnoju. Jesteście w stanie fanatom mnie. Ja ukryplu тебя до такой степени, что это будет слишком мелко для тебя, это территория, которая казалась тебе больше слишком большой. Раньше я даже боялся думать о том, что Бог мне говорит, что все Советский Союз я буду влиять на них. Я боялся это думать. Просто боялся. Потому что Советский Союз тогда был коммунистический. Я даже боялся мыслить, не то, что кому-то сказал, мыслить даже допустить. Но я продолжал просто заниматься своим делом. Каким делом? Укрепляясь с Господом. Любить Его больше. Любить Его больше. Искать Его больше. Послушаться Ему больше. И так далее. Молиться больше. И заниматься духовно и физически. Изучал язык. Изучал литературу. Занимался над собой. Готовился. Но основное занятие готовиться Богом. И Бог начинал расширить мои глаза, чтобы видеть больше, чтобы видеть больше. Почему я вызвал вас сюда? Увидеть Финляндию, да? Да. Увидеть Финляндию. Это первый пункт. Второй пункт. Полюбить Бога так. Расширить твои идеи. Пускай это бремя, в том, что ты видишь, толкает тебя искать Бога больше. Только всем. Толкает вас искать Бога больше. Искать Бога. И это то, что ты видишь, пускай она толкает тебя творить все то, что надо делать. А потом Бог начнет тебе показывать стратегии. Стратегии. Извините, when I go to America, когда я езжу в Америку, я вижу столько больших служений, которые Бог дал, большие церкви, большие деньги, большие влияния, но они не знают, как брать страну. Они не видят, как общую картину. Они проповедуют по телевизору, хорошие проповеди, но они все делают о своем служении. My ministry, my ministry, my ministry. They are building a ministry. Instead of imposing God on a nation and establishing His kingdom on a nation, instead of taking the territory, subduing the land to the will of the Father. They don't know how to do it. Я думаю, Боже, если бы я был в этой стране, даже с такой церковью, даже не надо иметь такие, которые они имеют. Даже с такими деньгами, которые имеют на Украине, не надо даже иметь то, что они имеют там. Не то, что Америку только перевернуть можно было. Весь мир можно перевернуть. Благодаря пониманию Царства Божьего. И с Евангелием Царства мы можем насадить людей с такой потенциалом с Америки. Не то, что в каждом городе Америки, в каждом крупном городе настроить такую же церковь. Построить такую церковь в каждом городе, который будет иметь людей, наших людей во всех сферах жизни. Во всех сферах жизни. А потом навязать Бога отсюда на всю страну, на весь мир. Бог говорит, не бойся им. Несмотря на то, как оно большое. Несмотря на то, как оно великое. Не делай маленькие вещи. Не делай то, что тебе только удобно делать. Смотри на гигантов. И я проповедую на сегодня тему. Я даже вам не дал тему проповеди. Тема этой проповеди сегодня побеждая исполинов. Научитесь побеждать исполинов. Не иди против только мелких тараканов. Ищи исполины. Наше призвание – это призвание против исполинов. Кто-нибудь слушает меня или нет? Я говорю, наше призвание – это не призвание, чтобы против кроликов бороться. И это не... Или grasshopper.
ele saranshi, to be barosa saranshame, ele scrolly kame. Ne. Me mem prizvane I pasmotret na gigantov. Pasmotret na Ismalinov. I protivastaya tiki gavari. Goliath te upadiot pod maimi nagami vaime Isusa. Silo you boga boivo. Ya uvinju te be apache. Vavilon. Ya vinju te be pod maimi nagami. No gavari eta yerunda eta nito. No shobi eta ni bila tolka slava. Nada lubit gospel da boga toivo. Nada ito lubovi isponach voza pavede. Nada bit, nada ukreplasat na shenya misnim. Tak! Nada iskach vos semifibra me. Shobi ona trajalsa. I vosila trajala tobe. Shobi testal ukreplionim na stolka. So you vosilo you. Pakarit gorod, stranu, ile continent. Sanovisa disho of invasion. Disho of him. I called you out because I want you to see, to imagine a picture of your nation, of your city, and go for it. Not just be satisfied with a local ministry, but see and allow God to flood your mind with ideas on how to strategize and penetrate into every stratum and every strata of the society. You can just see it when you raise up yourself in God and see yourself on the, on the right hand of the Father in Christ from above, coming from above. He that comes from above is above all. When you see yourself, and until you see yourself coming from above, you will never be able to be above the land. But see yourself above it and see it small to be able to embrace it. And to be able to see your eyes and your hands and your feet going to every corner of the land. That's how you take a country. Bless you. Хорошо, с Богом. Вы не понимали, что я говорил им, да? Понимали? Изучайте язык. Я специально, чтобы вас толкать на то, чтобы изучать язык. Ni davos with his malin kimi veshame. Ni davos with his mel kimi veshame. Yes, if it's pasos pa boje, the leader is this. Mi vam gavarim na birite dvenaset. Yes, if you have been na vaše meste, ya beni smotril na dvenaset. Ya be smotril uje na stesishu. Ya be smotril na pia tesish. Ane katore izvaz da dvenaset mojet na brat. Pazor kakoita. Smotrite na miya vaš pastor. Сначала работал на то, чтобы просто церковь маленькую создать, а потом большую церковь, а потом влияние на город, а потом вы видите, что ваш пастор смело говорит о стране. Теперь о чем ваш пастор говорит? О Европе, о мире. Каждый ваше занятие должно быть таким. Настройте себя, но также трудитесь Богом. Трудитесь, чтобы не был локальным чемпионом, сельским чемпионом, сельским героем, деревянский герой. Третий стих. Знай, женине, что Господь Бог твой идет перед тобой, как огонь поедающий. Он будет истреблять их. Скажите, он будет истреблять их. Посмотрите сейчас. Представьте себе, те, кого вы боитесь. Те препятствия, которые стоят на пути завладения той земли, которую Бог вам обещает. Видите, какие проблемы? Финансы, связи, люди. Это как все исполнения все перед вами сейчас. Хорошо? А Бог говорит, ты займись мною и будь готов идти, шагай вперед,
Я будут излагать, но не излагать, как огонь поедающий. Он будет истреблять, видите, истреблять, не излагать и изгонять их. 3 вещи. Все 3 вещи важны. Погубишь их, как говорил тебе Господь. По вере. И были люди, которые сказали, мы сотрем Сандеев порошок на наш труп, или как они говорят. Через наш труп только эта церковь устоит. И так и стало. Посмотри на наш пример. Бог использует наш пример для вас. Чтобы ты поверишь, что это не фантазия. Это реальность, если ты будешь верить твоему Богу. Так и произойдет. Но ты должен быть серьезным, что Бог мог тебя доверять. Если ты не серьезный, ты только себе делай лозунги. Бог тебя от футбола из дороги поднимешь другого. Твоего соседа поднимет. Поэтому Евангелие от Луки, 11 глава, 20 по 23 стих, Иисус об этом также и говорит. Если вы хотите завоевать землю, не стройте себе иллюзию, что все будет легко. Не будет легко. Читайте историю Израиля. Вы увидите, что они воевали постоянно. Так или нет? Но они воевали физически. Таким же образом Бог хочет этим нам сказать, что на пути завоевания земли будет сплошные воинов. Сплошные войны. Сражения. Если вы держитесь за Господом, и также победы. Это будет нелегко. Это будет только через сражение. Но если вы верны Господу, Бог будет вам дать только же победы. Иисус говорил, никто не может, 11 глава, которую я сказал, Луки, 20 по 23 стих. Никто не может завоевать любую землю, если он сначала не свяжет кого? Сильного, который держит и управляет этой землей. Алло, вы говорите, Украина изменится. Не изменится. Пока вы не пойдете на ту территорию, куда Господь вас посылает. И пойти туда, связать сильного, который там. Мы людей связать. Мы не деремся с людьми. Но мы сначала в духовном мире пишите пути. Я хочу вам дать несколько путей, как это, пунктов тому, чтобы побеждать исполинов. Как и побеждать исполинов? И отвоевать, собрать его землю. Первый, согласно этой Луки, которую мы сказали, надо понять, что туда, куда Бог нас ведет завоевать землю, что есть там исполины. Надо осознать своего врага. Сильные люди, которые держат эту землю, эту территорию, и которые не хотят никого пускать. Это первый пункт. Надо осознать, что есть враг, который сильный. Второй пункт. Надо быть сильнее врага. А как быть сильнее врага? Через отношения с Богом. Через Слово Божие. Второзаконие, 12 глава. Через заповедь. Второзаконие, 12 глава. Там мы это видим. Поэтому, если ты призван быть музыкантом или певцем, ты не можешь никак завоевать и быть успешным в этом поприще, если ты не станешь сильнее. Ты должен стать сильнее профессионально или каким-то образом. Ты должен стать сильнее, ты должен ты должен обучать себя, ты должен укрепить себя. Второзаконие, 12 глава, 1 стих. Вот постановление и законы, которые вы должны стараться исполнять в земле, которую Господь, Бог, отцов твоих дает тебе. Во владение во все дни, которые вы будете жить по той земле. Зачем Бог дает постановление?
И заповеди, чтобы нам исполнять. А потому что Бог знает, что эти заповеди, это то, что как раз делает нас сильными. Второй пункт, который я сказал, чтобы избежать исполнения, надо быть сильнее. Как можно быть сильнее миллионеров и миллиардеров, которые даже убивают друг друга и убивают своих конкурентов? Надо быть сильнее не ихними же способами, не в оружиях, не с бандитами, или с милицией, или какими-то крыши мирские, или физические, человеческие. Надо быть сильнее где? В духе. В духе, в Боге. Надо быть сильнее в Боге. Надо знать Слово Божие. Надо знать пути мира, специалистом надо быть сильнее на душевном уровне и на духовном уровне. Вот где мы можем выиграть. А потом только когда мы займем землю, мы можем быть сильнее в физическом уровне. Третий пункт. В этом же втором законе мы увидим целый перечень того, что нам делать, чтобы побеждать исполинов и побеждать землю. Второй стих, второй законе 12. Второй, третий стих. Истребите все места, где народы, которыми вы обладаете, служили богам своим, на высоких горах и на холмах, и под всяким ветвистым деревом. То есть у этих все людей, посмотрите на них, изучите их хорошо, ту землю, куда Бог вас призывает. Будучи пастор или бизнесмен, или что, есть некоторые вещи для них, которые есть идолы. Выявите, какие у них идолы. То заменяет Бога в их жизни. И Бог, вы помните там, где мы читали, откуда мы начали, Деяния апостолов, второй закон, 9 глава. Бог говорит, не говори, не думай в своем сердце, что из-за мою праведность Бог истребляет этого народа, но я истребляю этого народа. Почему я хочу их все убрать и дать эту землю вам? Из-за их несчастья, из-за их злых путей. Слушайте, зла или зло побеждает злого. Зло – это страшное оружие уничтожения, у которого нужно убежать. Почему Бог говорит, что не грешите? Потому что грех убивает грешника. Беззаконие не уничтожает беззаконника. Надо убежать от греха, от беззакония, чтобы вам сам себе не уничтожить. Поэтому люди, которые в миру делают грехи и беззаконие, они сами себя уничтожают автоматически. И Бог говорит, из-за того, что они делают беззаконие и зло, я хочу истребить их. Я хочу поменять их оттуда. Вы думаете, почему Бог истребляет один народ и приводит другого на их место? Не потому что, но это из-за того, что, не потому что народ сам плохой или хороший. А из-за того, что Шем занимается этот народ. Этот народ занимался злым делом, беззаконием. И Бог говорит, из-за их беззакония я убираю их, потому что они не исполняют мое предназначение для них. Мое предназначение, чтобы принести мою волю и мою святость, мою праведность. А эти люди вместо праведности, вместо святости, они делают беззаконие. Поэтому Бог постоянно будет двигать людей. Как с одного бизнеса Бог будет двигать одни, он будет ставить другие. Политические должности Бог будет убирать одни, он будет ставить другие. Он дает каждому шанс. В народах Бог будет истреблять одни. Посмотрите, 100 лет назад половина стран, которые были господствовали по всему миру, 100 лет назад их уже нет. Сейчас есть больше стран, которые существуют, как страны, которые не были 100 лет назад, больше таких стран сейчас, чем те, которые сейчас есть. Представляете? Даже 20 лет тому, 15 лет тому назад, Советский Союз был одна страна, и сейчас нету такой страны. И вместо того появились 10 или больше других стран, которые вообще никто не знал. Кто жил 20 лет тому назад, никогда не знал эти страны. Как это понять? Бог дает шанс каждому народу, каждым людям, каждой организации, каждой эпоху, Бог дает шанс, и если эти люди будут делать беззаконие, есть термин для всякого беззакония.
И когда Бог придет, и что-то произойдет обязательно, которые сдвинет все старые, и Бог поставит другие на их место. То же самое в бизнесе, то же самое в шоу-бизнесе, то же самое в политике, то же самое в странах, то же самое во всех делах. Поэтому Бог постоянно меняет картины, постоянно, военные мысли, во всех. И пока он не доберется и не найдет человека, кого он может доверить, который может исполнить его волю, эти все процессы будут продолжаться. Вы понимаете меня, да? Поэтому Бог, мы должны быть сильнее праведности, сильнее в исполнении воли Божьей, сильнее в том, чтобы искать Бога. Вот это наша сила, которую мы сможем потом как бы извергнуть тех и надеяться, что Бог нас поставит на их место. Третье. А четвертое, вот здесь мы говорили, вы должны знать их боги, да? Допустим, то, что их, какие, извините, третье еще раз скажу вам. Третье, которое я сказал, изучайте, какие боги они имеют. Что такое Бог? Для мира всего, их Бог часто это мамона, это деньги, это слава, это гордость, это еще что? Грех, наслаждение, угождение плоти. Это есть тем вещам, которые они поклоняются. Развлечения и так далее. Это вещи, которые становятся для них заменителем Бога. Вот то, что заменяет Бога в жизни человека, это его идол. И Бог говорит, найди эти идолы, и в духовном мире не иди, скажи, что ты идола поклонник, а потом тебя возненавидят и убьют, действительно. А если ты убьют, значит, ты заслуживаешь в таком случае, потому что ты не умный. Не надо пойти, потому что наша битва не против крови и плоти. Мы не боремся против самих людей не виноваты. Поэтому Бог говорит, не скажи, что за мою праведность. Это потому что эти люди занимали дела их злые. Дела их злые. За их дела злыми Бог истребляет. А люди, Бог любит людей. Вы понимаете, да? Поэтому мы не воюем против людей, мы идем в духовном мире, занимаем место и истребляем молитвы. Эти идолов, эти высоких мест, которыми они поклоняются. Это согласно этому второму стиху 2 закона 12 глава. Истребите все места. То есть молитвы. Мы говорим, Господь именем Иисуса, дух Мамона, который господствует в этой сфере жизни, нефти, в этой сфере жизни, бизнеса. Я разрушаю его, мы не спровергаем. Это дух коррупции, который господствует в правительстве, потому что это мое призвание. Я разрушаю его. Если ты призван на политику, не просто сиди и говори, я жду, а я жду, а я жду. Нет, занимайся истреблением сейчас уже в духовном мире. Если ты призван какую-то страну, начни сейчас заниматься истреблением тех мест, тех высоких мест, которые эти люди поклоняются. Истребите все места, где народы, которыми вы обладаете. Это уже, извините, четвертый. Но третий, это распознавать, сделать список. То, что вы думаете, что есть эти идолы. Четвертый, это уже истребить. Истребите. Это четвертый, да. Разрушите их. Сокрушите столбы их. И третий стих. И зажгите огнем Духа Святого, рощи их. И разбейте истуканы богов их. Истребите имя их с места того. В духовном мире мы это делаем. Потому что Ефесянам 6 глава 12 стих говорит, наша брань не против крови и плоти, но против духа нашего, против властей, против духа правителя, как это, духа злобы поднебесного и правителя мира сего. Против духов злобы. Против правителей тьмы мира сего. Мы это все разрушаем тьму в духовном мире, а потом мы укрепляемся Богом сами и открываем пятый путь. Мы провозглашаем, чтобы открылись пути туда к нам. Чтобы Бог сверхъестественно проложил дорогу. Написано, что Иисус говорит, надо связать сына, и после связания сына, надо собрать его вещи. Надо собрать его
imenie na show on na deusa. A potom raspustit etiklude na sua bodo katoro onderjao. Следующее. После этого надо начинать насаждать праведность. Это то, что мы делаем здесь на ночной. Каждый день у нас ночные молитвы в этой церкви. Но по пятницам мы молимся за страну, за весь мир. И мы насаждаем уже праведность на Украине. Мы разрушаем наркоманию, мы приносим здравость. Мы разрушаем коррупцию, мы приносим чистоту. Мы это делаем в духовном мире, прежде чем это все произойдет однажды. Мы уже постановили в духе, что не будет рекламы алкоголя и табака больше на Украине. Рано или поздно это состоится, потому что мы в духовном мире уже постановили. Мы говорим, что не будет порнографические фильмы, по крайней мере, открыто показываться на телевидении Украины. Мы это уже решили в духовном мире. Поэтому рано или поздно президент уже подписал, я слышал, этот закон, и то, и другое, и что-то изменится в физическом на самом деле. О чем речь? И то, что не произойдет в духе, никогда вы не можете его видеть в физическом. Если ты призван завладеть какие-то земли, сначала надо завладеть в духе. То, что не произойдет в духе, не надейтесь, что оно произойдет в физическом. Вам надо сначала в духе одержать победу. В духе с Богом решать эти все дела. И поэтому молитесь о своем призвании каждый день. Разрушьте все злые вещи, которые там происходят. И постанавливайте Божий порядок. Следующее, что нужно начинать делать. Начните искать какие-то, начните ознакомить себя с этой землей. Вы помните, как Бог сказал детям Израилевым послать, как соглядатей в эту землю, обсмотреть. Это то же самое, что мы должны делать. Все, как они завоевали землю их физически, это урок для нас. Это подсказка нам все этапы, через которые мы тоже должны пройти. Вы должны послать и создать свои системы заглядатей. Какие здесь ситуации, как там положение. Вы должны знать все ситуации той земли, того рынка, того бизнеса, той сферы жизни, которой Бог вас призывает. Вы должны знать все вопросы изнутри и снаружи. Вы должны быть специалистом, знатоком. Вы должны знать все, чем живет это дело. И вы должны общаться с этими людьми. Потому что написано, что там притчи 13:22, по-моему. Написано, что богатство, добрый оставляет богатство, наследие детям своим, ибо богатство нечестивые перейдут к праведным. Но богатство нечестивые никогда не придут к праведным, если праведные прежде всего не будут общаться. Как перейдут богатство нечестивые? Когда вы делаете бизнес вместе, интеракшн, взаимоотношения. И в этом взаимоотношении Бог позволяет, чтобы твою порядочность тебя возвысила выше. И чтобы то, что они накопляли для себя, чтобы Бог так делает все, что оставляется тебе, или они добровольно дают. Точно как Бог это сделал для Израиля. Когда Бог вывел Израиль из Египта, сами египтяне добровольно дали все богатства и золото, которые они копились. Но если бы они, израильтяне, не пошли к ним, Бог говорит, пускай они пойдут к ним. И когда они пошли к ним, в общении, взаимоотношения, в этом они смогли собрать все то, что накопили. Вы понимаете, да? Потому что кто-то говорит, а я не могу работать с миром, потому что я же святой такой. Привет. Светуша наш. Святослав. Не надо быть партнером с миром, может быть. Не надо мир привлекать в твой дом.
ni nada, no, to jest soldat bit w adnom deles, no, z takim mirom. No, to, što nada s nimi общаться, с nimi сотрудничать, с nimi работать, с nimi, no, торговаться, с nimi дела, это 100%. Это 100%. Следующее, что нужно делать. А что мы проповедуем сегодня? Побеждая исполинов. Вот это все есть способы и пути, как вам побеждать ваши исполины. Второзаконие, обратно, 12 глава, 5 стих. Второзаконие, 12:5. Но к месту, какое изберет Господь Бог ваш, и все колен ваши, чтобы пребывать именем Его там, обращайтесь и туда приходите. Не покиньте собрание детей Божьих, не оставляйте церковь, не перестаньте расти духовно. Бог говорит к месту, потому что место, это церковь, это место тренировки для тебя. Тебе нужно больше тренировок для большей побед. Тебе нужно еще больше тренировок для большей побед. Тебе надо продолжать постоянно расти в Боге. Следующее. 6 стих. И туда приносите все сожжения ваши, и жертвы ваши, и десятины ваши, и приношение рук ваши, и обеты ваши, и добровольные пожертвования, приношения ваши, и первенство в круг служения. Действительно, давайте, наверное, сделаем пожертвование, да? Они мне напомнили. Бог говорит, приносить добровольные пожертвования. Все, давайте, дай мне, я начну себе. Следующий пункт. Это какой пункт уже? 9 пункт. Но не важно, какой для вас. Это то, что вы должны быть, как это, щедрым даяние Богу. Вы должны научить себя быть щедрым в отношении к Богу. И не только Богу, и людей. Вы должны научить себя щедрости. Почему щедрость надо? Почему нужно быть даятелем? Надо научить себя быть даятелем. Почему это нужно, друзья? Потому что, слушайте сюда, тот, кто сеет доброохотно, тот, что пожнет доброохотно. Некоторые из нас мы ждем, чтобы много чего пожнать. Некоторые из нас мы ожидаем, чтобы Бог осыпал на нас благословение, а Он это никогда не сделает. Хотя твое благословение уже накопилось там на небе. Но пока ты не начнешь благословлять, пока ты не начнешь сеять, не только Богу, но и людям, пока ты не начнешь сеять направо и налево, пока ты не начнешь сеять семером и восьмером, пока ты не начнешь пускать твоим водам, своим хлебом по водам, твой хлеб по водам, не вернется к тебе то благословение, которое уже накопилось тебе в Царство Небесное. Нету ни одного великого человека. Слушайте сюда. Нет ни одного человека, кто бы стал богатым и не был добродушным, и не был милосердным, и не был даятелем. Нет богатых людей, ни доброжелателей, которые не тратят деньги, которые не есть даятелем. Если он есть такой, это на короткое время. Он все скоро потеряет. И он может накоплять еще раз, он еще раз потеряет. Он может накоплять 10, а он будет 10 растерять все его богатство. Нету и настоящего, и истинного процветания и благополучия без культуры даяния. Вы должны быть и стать отъявленным даятелем. Или как мы говорим? Отъявлен, да? Отъявленный даятелем, да, правильно говорю. Вы должны стать каким? Заядливым. Не то слово, что. Не ревностным.
Я, как я сказал, такой отъявленный. Я специально это слово использовал. Я специально его использовал. Отъявленным даятелем. Это да. Это не просто явным, отъявленным. Я специально его использовал. Отъявленным даятелем. Это значит радикальным даятелем. Это значит сумасшедшим даятелем. Вы понимаете, о чем я говорю? Вот то, что я хотел сказать. Да. Безмерным даятелем. Что это должно жить в вас. Не то, что вас буду выдавливать. Или вы даете что-нибудь, а потом всю ночь вы не спите. Привет, миллионер наш. Вы должны быть радостным даятелем. Следующее. Кто из вас не спит по ночам, извините, я не знал. Но надо исправиться, короче. 6 стих. Я уже это сказал так. Значит, следующий пункт. 7 стих. И ешьте там пред Господом, Богом вашим, и веселитесь, вы и семейства ваши, о всем, что делалось руками вашими. Чем благословил тебя Господь Бог твой. Написано, ешьте перед Богом, веселитесь перед Богом, все ваши семейства. Напишите следующий пункт. Надо уметь ликовать, радоваться и прославлять Господа. Прославление Бога. Прославление должно стать вашим образом жизни. Прославление Бога. Благодарение Бога. Веселье перед Богом. Потому что без хвалы нет открытого неба. Потому что эта хвала открывает небеса для вас. Чтобы все, что Бог хочет для вашей жизни, Он мог его делать. Как мы назвали эту проповедь? Побеждая исполинов. Сколько? 10 пунктов я вам дал, да? Или 11, no, 10, 11, минимум 10. Вот 10 пунктов, как побеждать исполинов. Я хочу, чтобы вы еще потерпели со мной 5 минут, пока мы будем слушать объявление. Оставайтесь сидя, пожалуйста. Не расходитесь. Убедительная просьба, потому что те, которые остались вчера, не знали, что в конце я потом помолился. Это пускай идет. Уже поздно, ты же уже опоздал. Успел, да? Но ничего. Молодец. Все мужчины, что у нас в пятницу здесь будет? Москва. Шатью Божьего благословения. Возьмите, пожалуйста, за руки. Алло, тише там, ребята. Возьмите за руки. Поговорите с Господом минутку все. Чтобы Господь сделал вас победителем исполинов. Чтобы все, что больше вас, в ваших глазах, чтобы Бог вас укрепил и сделал сильнее их. Принесите сейчас ваши ведения, ваши призвания, ваши земли, ваши судьбы. Принесите перед Богом молитвы. Какой визу Бог тебе дает? Какую землю Он хочет победить для Него? Видь это как реальность. И видь себе сверху идущего свыше, посаженного десного Бога Отца, и увидеть каждого человека, все сферы, и позволь, чтобы Бог сейчас пролил стратегии в твой разум, стратегии в твой дух, божественные стратегии. Лидеры этой церкви, не плавайте в мелких водах. Выйди из мелких вод. Скажи Богу, ты хочешь заброситься в океан, большое море Божьей славы, что ты хочешь спрыгнуть выше.
Veše. No jeste te ne budeš verni malom, te ne može biti pasportjate Bože I veše. 12 ta nishivo. Primi rešenje što Bog tebe postaviš I pa da pomožeš. Ni только 12 создать, найти. Созрок ще ти не тысячу в твоем ветхе, а потом Бог может тебе еще и мир покорить. Yes, будь верный в этом малом. Ты можешь победить исполинов. Это твоя судьба в Боге, друзья. Господи, мене Ісус, я держу за Тобою сьогодні, надежда і повне уповання, що це слово Ти оживиш в серця Твоїх людей, і що це слово, Господь, станет плотью для всех услышавших его. И я прошу Тебя, мой Бог, чтобы Ты, Господь, с помощью Твоего Духа, чтобы Ты взял каждого за руку, и чтобы Ты довел каждого, мой Бог, до Твоей земли во владение. И чтобы Ты закружил всякие исполины перед ногами нашими, под ногами нашими и перед лицами нашими. И чтобы Ты делал нас, Господь, обладателями земли, именем Иисуса во всех странах и во всех местах. Боже, подними нас и тверди Твою волю на земле, как на небе, через каждого из нас, Боже. Вооружи Твоего народа, оснащай нас и дай нам принести огромные результаты Тебе. Во имя Иисуса Христа.